В Дагестане ожидается усиление ветра до 28 метров в секунду. В связи с этим в Главном управлении МЧС России по республике прошло совещание с участием профильных ведомств и глав муниципалитетов. Особое внимание было обращено на своевременное информирование населения о складывающейся обстановке и проводимых аварийно-восстановительных работах. Энергетики Дагестана также переведены на режим повышенной готовности. В случае возникновения нештатных ситуаций на энергообъектах к оперативному реагированию готовы 173 бригады энергетиков, больше 670 специалистов и около 300 единиц спецтехники. Для обеспечения электроэнергии социально значимых объектов могут быть задействованы 2 передвижных резервных источника электроснабжения общей мощностью 265 киловатт.